Привет, друзья! Я хочу сегодня показать песню своего собственного сочинения. К ней не требуется небольшое предисловие, потому что эта песня, ну, довольно сложная для современного понимания. На самом деле, ну, я бы к ней мог написать большую пояснительную записку. Вкратце скажу, что эта песня написана на русский традиционный наигрыш «Завидовка». Вот, то есть, как бы музыкальная основа является наигрыш «Завидовка», да? Для тех, кто не знает, может поинтересоваться. У него есть несколько вариантов. Вот я написал на медленный вариант этого наигрыша. Слова моего собственного сочинения, я их написал году в 2009. Вот. Сюжетная линия в целом. И в этой песне, в общем-то, совмещено мое понимание русского орнамента, русской пляски, тот уровень понимание традиционной музыки, которого я достиг. Вот. И, в общем-то, этот жанр, ну, и как бы ритмика, и понимание русской традиционной орнаментальной, плясовой, музыкальной ритмики и текстовой ритмики. То есть там как бы совмещены, как я для себя понимаю, в былинном варианте, то есть в манере былины, как жанра, совмещены ритмика музыки и ритмика текста. Сюжет этого стихотворения происходит на мулевом лесосплаве на реке Убе. Это моя родная река в Южном Алтае, где я родился, ну, вернее, где я вырос, до сих пор живу. В общем-то, и напрямую связываю свое существование с существованием этой реки. Река называется Уба. Вот, и сюжетная линия, два человека, Костя и Ваня. Дядьки Костя и Ваня, они сидят и просто беседуют вечером на мулевом лесосплаве. Текст стихотворения я выложу где-нибудь, наверное, у себя на страничке ВКонтакте или на сайте «Русская гармонь», чтобы его можно было воспринять. Я, к сожалению, очень плохой певец, и поэтому, наверное, петь я буду хуже, чем сама песня. Очень жалко, конечно, пение будет испортить песню, и, возможно, я ее попытаюсь потом записать в каком-то хорошем качестве. Друзья у меня делают записи. Но пока вот так. Песня называется «Посиделки дяди Кости и Вани на мулевом лесосплаве на Убе». Отмолчали роды, спихты, колотя плоты, поджидаем, а вот пока лед по Убе пойдет, как сойдет, маханем вслед за льдом по большой воде, а пока стоим всем далеким, не знамо где. А самим понятно, в лесу, на большом мысу, где на белый плес шеверой на мелота рос, где теперь до лета увязну вдоль до зера, но мы поди подадимся домой с утра, поди подадимся домой с утра, поди подадимся домой с утра. Покурить, пожрать, да друг дружку предупреждать, засмолив закат, два бычка, мол, хотя бы сват. И они тот час по льду не ровен, попадем в беду, да и ну-ка, да ну, доставай-ка еще, да ну. Прошу, смой сырой, ну а твой отдает махорой, лишь на вид, на вкус, остриги, да кури свой ус, той же пользой. Эх, да побрился ты, как на горе, хоть под носом и бел, был с утра, да сгореть успел за полдня. Меня, хоть мы вроде как и родня, умиляет твой, извини, нежилой настрой, да раскраска. Ты еще раз красивый мой, не зашишь, полобмылка самыл, пока бороду соскоболил, полобмылка самыл, пока бороду соскоболил, полобмылка самыл, пока бороду соскоболил. Аль тебе примет, не говори на этот свет, ты лохматый, мамил, и немытых не отолюбил. Ты не вздумай, дяди, сподние постирать, на дорогу впрок, да одеться по первый срок. Да с
вставай, поди, гармонист, инструмент, гляди, скоротаем и ночь, а то ночью совсем не вовочь. Да не поспать, как вслед, каждый сон, как сказал поэт, лишь троса да пани, да тайга, да вон те огони, троса да пани, да тайга, да вон те огони, да троса да пани, да тайга, да вон те огони, огони. Мне-то что ж спою, тут ведь каждый поет свою, а твою, видать, и трехрядкой не подобрать. До того проста, аж поземкой повдоль хребта, да подыхкой лом, чтобы горлом пошла нутором, подыхкой лом, чтобы горлом пошла нутором, пошла нутором, пошла нутором, пошла нутором, пошла нутором, нутором. Было б чем идти, у нутра-то свои пути, а мое давно не нутро, пустое дано, а на дне саданит, да кишкой на разрыв звенит, как струной сырой, прорастая внутри дырой. И куда ни ткни, стылым взглядом все те же пани, и куда ни глянь, рваным сердцем все то же вань, пустота да страх. И куда ни глянь, рваным сердцем все то же вань, пустота, тоска, два стежка поперек виска, пустота, тоска, два стежка поперек виска, пустота, тоска, два стежка поперек виска, и хоть в лес, хоть в дом, все одно степь да степь кругом. И как мокрый труд трешься боком, а разный люд, навострив ушко, вдруг приметишь, кому легко, да у люда тож, когда пыль рукавом смаханешь, немота да страх, вовлечен на пустых глазах, немота да страх, вовлечен на пустых глазах, немота да страх, в глазах немота да страх. Вот и я о том, вас истратившихся нутором, что при жизни мрут, а на десяток другой запрут, наберется ток подозрительно мне сваток, что тоска из вас лезет тихо да на показ. Дом за пояс запрешь, а к окошку нет-нет прильнешь, и с подлобьем, мол, не забыл ли кто кость козол. Покичиться той неизбывной своей тоской ни один из вас не забыл, поди, ни один из вас не забыл, поди, ни один не забыл, поди. Вот сейчас вон и лес взапорел, и серенька Санька огорел по спине багаром, и тайга шубуршит костром, и у бабы-то вот как пришпоренная всхрапнет, да пойдет в намет, да Бог даст, не сорвет наш плод, Бог даст, не сорвет наш плод. И пихтой нюхни, пресловутые пахнут пни, аж дурман стоит, аж в носу и в паху свербит. На югах темно, и ноге в сапоге давно, на бархот охотно с босиком да за чебоком. На югах темно, и ноге в сапоге давно, босиком на бархот, босиком да за чебоком. Ноге в сапоге давно, на бархот охот, босиком да за чебоком. Ноге в сапоге давно, на бархот охот, босиком да за чебоком. Или так сплясать, кренделя сапогом связать, или топнуть ход, слегонца распотешить плоть, шапку в лед втоптать, под каблук за гармошку ховать, да вскромнуть присяд, понад горкою в аккурат, вскромнуть присяд, понад горкою. А
А гора, гляди-к, распустилась под воротник пихточом густым, а ты все со своим пустым горемычным сват с пустотой в полтора обхвата. На весь мир сутула, гляди-ка, и ты иканул на наш глядя. Значит, кто-нибудь на наш глядя решил вздохнуть и на твой брат-счет, и на твой брат-счет, и на твой брат-счет, и на твой брат-счет. Да хорош уже, Ваня, счет. Я с пустым нутром, ты с басистым своим добром, как на радио, лучше спой, Бога ради, о том, как ужас нам режет души напополам. Про подлодку, что ли? Нет, про плот, бля. Ну что ж, изволь, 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 изволь. Уходим под воду в нейтральной воде, мы можем погоду плевать на погоду, а если накроют локаторы, взвоют о нашей беде. Спасите наши души, мы бредим от удушья, спасите наши души, спешите к нам. Услышьте нас на суше, наш соск все глуше, глуше, ужас режет души напополам, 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 ужас режет души напополам. И сидят, поют, да чаек по стаканам льют, и под свет костра припираются до утра, и на них тайга смотрит как-то не свысока. И по яшмам высь по течению ихняя жизнь от верхов до дна тащит плот на двоих кадена. По яшмам высь по течению ихняя жизнь от верхов до дна тащит плот на двоих кадена. Высь по течению ихняя жизнь от верхов до дна тащит плот на двоих кадена. Ихняя жизнь от верхов до дна тащит плот на двоих кадена. Кадена тащит плот на двоих кадена. Кадена тащит плот на двоих, одна, тащит плот на двоих, одна, тащит плот на двоих, одна на двоих, одна, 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 одна. Ну, такая песня.